Федеральный апелляционный суд США в Калифорнии поддержал позицию Казахстана в деле против Виктора Храпунова. Теперь иск против беглого чиновника будет рассмотрен в суде штата Калифорния. 3 года назад акимат Алматы потребовал суд штата Калифорнии защитить права истцов. Бывший аким города Виктор Храпунов обвиняется в нарушении закона о борьбе с организованной преступностью и коррупцией, а также в преступном сговоре и незаконном присвоении чужого имущества. Иными словами, семья Храпуновых через подставные компании скупила недвижимость и роскошные автомобили на средства, украденные из бюджета Алматы. Тогда иск против бывшего чиновника суд Калифорнии не поддержал, посчитав, что США не место для данного разбирательства. Теперь же дело Храпунова все-таки поступит на рассмотрение.